Очередной раз проехавшись в маршрутке, решила друзья напомнить правила респираторного этикета. Ведь в период эпидемии гриппа простое чихание уже не мелочь, а достаточно серьезное действие. И речь даже не о том, что кто-либо, абсолютно не прикрываясь одним чихом, накрывает всю маршрутку, и вирусы радостно разлетаются в диаметре 5-8 метров и зависают в воздухе минут на 10. Нет, мы народ культурный и скромно чихаем в кулачок либо ладошку. Так как изловчиться виртуозно вытянуть платок либо салфетку маршрутки довольно сложно. А через секунду этой же ладошкой обхватываем поручень, ручки сумки, кошелек, открываем двери в супермаркет и собственную квартиру. А молодая мамочка вот так чихнула и сразу за руку ребенка берет, либо за ручку коляски, а вот этой же рукой и соску поправляет. В развитых странах правильно чихать учат буквально с пеленок. Снимают занимательные ролики с мультяшными героями. В Нью-Йорке в метро пассажирам время от времени объявляют о том, как следует чихать. А министр здравоохранения США Кэтлин Себелиус даже публично пристыдила журналиста, чихнувшего в ладонь во время пресс-конференции. Замечание звучало так: «Кто даст ему дезинфицирующий гель для рук сию же минуту?» Итак, правило следующее. Если не успеваем чихнуть в салфетку, чихаем в локоть. Это официальная медицинская рекомендация. Пропагандируется она последние 10 лет, но особым успехом не пользуется. Вот чтобы чихали в чужое плечо, спину маршрутки, замечала. А вот в свой согнутый локоть практически никогда. Но лучше чихать как-либо, чем вообще не чихать. Я сейчас о тех слишком культурных скромниках, которые плотно прикрывают рот и зажимают нос, чтобы сдержать чихание. Делать подобное ни в коем случае нельзя. Воздушная волна направляется не наружу, а в среднее ухо, и результатом может стать потеря слуха, распространение инфекции во внутреннее ухо, разрыв барабанной перепонки, кровотечение из носа и даже слепота. Особенно опасными последствия могут быть у гипертоников с выраженным атеросклерозом. Ведь такой задавленный чих вызывает резкий скачок давления в ведущих мозговых сосудах. Потому, друзья, давайте-ка чихать на здоровье и себе, и окружающим людям.